Привет, друзья! Открываем 2026 год пешим контентом. Мы сейчас находимся в Ростовской области. За моей спиной река Северский Донец. 9 января. Вот такая вот зима в этих краях. Приехал сюда без велосипеда. Хожу, брожу. Очень хотел поделиться этими местами с вами, но не был уверен, есть ли место на канале пешему контенту. Подумал и почему бы и да. Можно наблюдать даже некоторые признаки деятельности человека. Но места здесь не настолько глухие. Солнце потихоньку садится, по идее сядет часа через 2. Сейчас поднимемся с вами повыше, вот на тот холм, чтобы посмотреть на реку с высоты птичьего полета. Вот туда сейчас поднимемся. Можно было на самом деле спуститься той же самой тропинкой, как мы поднялись, но мы же не ищем легких путей, чтобы возвращаться уже другой дорогой. Уже темнеет, время около 4, так что пора искать место, ставить лагерь. Спускаемся снова к реке. И будем жечь костер. Я мечтал об этом целый год. Это большое событие. Разжечь костер постоянно или некогда, или нельзя, или негде. Что-то мешает, какие-то запреты, внутренние и внешние. Но сегодня мы точно разожгем костер. Хотя все, конечно, влажное. Совсем недавно был снег, все растаяло, были дожди, все сырое. Но будем пытаться, выживание это или не выживание. В конце концов, скауты мы или не скауты.
нравится это место. Сейчас мы его чуть-чуть только облагородим, обустроим. Но в целом то, что нужно. То, что нужно. Подложка для костра. Самое главное сейчас не брать дрова, не собирать сушняк с земли, потому что все влажное, все сырое. То, что на земле лежит, все прям мокрое. Вот. А поверху тут хватает, в принципе, сушняка. Так что я думаю, сейчас мы насобираем. Так что пока светло, палатку я и в темноте, если что, поставлю. А пока светло, нужно дров насобирать. За энергию приходится сражаться. Победа. Единственный человек, который создает здесь шум, это я. Так, ну мелочевку пособирал вроде бы. Что-то у нас запалить костер есть для начала. Надо бы уже такие более основательные дрова найти, поленья. У меня с собой ни пилы, ни топора, ничего такого нет. То есть я исключительно сушняк собираю. Погнали искать. Слабоумие отвага. Победа. Так, ну вроде бы дровами запаслись, пришло время ставить палатку. Все сырое, пока гореть не хочет, но самое главное, чтобы огонь взялся, и будет все хорошо. Это становится уже на что-то похоже. Первый костер в этом году, первый за долгое время, но и в этом году первый. Открываем, так сказать, сезон 26-го года. Давай, разгонайся. Пора готовить ужин на костре, а не на горелке. Хоп. Все, и запекем мясо. Так, тут рядышком положим, достаточно. Наша кухня, готовится мясо, закипает вода. Хоп. Ну что, друзья, официально открыли сезон 2026. Да, пешим походом, пока не на велосипеде. Велосипед, ох, велосипед, наверное, вспомнил. Дым пошел. Первая ночевка в лесу, в палатке в этом году. Первый костер в этом году за долгое время.
Первый ужин на костре в этом году. По-моему, неплохое начало. Пришло время ужинать овсянкой. Все, кашку заварили. Каша просто божественная на костре. Просто как у такой печки такая жарень. Ух ты! Такого костра можно ночевать всю ночь. А что может быть лучше для начала сезона этого года? Пришло время посмотреть, что у нас тут с мясом. Вообще просто какая бомба на меня смотрит. Ёлки-палки. Взрыв мозга. Точно сегодня ночью мерзнуть не будем. Знаете, что самое страшное вот сейчас? То, что вот эта еда, она сейчас закончится. Она такая вкусная на костре. Какой кайф. С добрым утром, друзья. Ну, поспал так поспал, прямо от души, откровенно говоря. Для ночевки использовал тот же самый комплект, который я использую на протяжении лета. То есть это мой спальник пуховый, 800 грамм. У него низ комфорта 0 градусов, низ экстремальной температуры минус 10. Это вкладыш спальник. Ну, как минимум спасает от лишних стирок, добавляет комфорту несколько градусов. И конденсатник. Его использую, надевая сверху на весь спальник. Помогает отводить конденсат от самого спальника. То есть, если он будет выпадать, то уже вот на самом конденсатнике. По идее, добавляет несколько градусов комфорта тоже. Ну и тоже штука такая, практически ничего не весит. Места не занимает. Почему бы и не использовать. Коврик с подушкой. Коврик, если я не ошибаюсь, трехсезонный. Ультралайт Citus Summit. Ну и подушка на чихай. Самая простая. Просто раньше всегда ходил без подушки и решил, что если уж использовать, то достаточно будет какой-то прям самой базовой. Ну и моя боевая палатка. Black Deer, модель Archeos One Pro, версия 2.0. Весь прошлый сезон с ней откатал. Планирую использовать в этом сезоне. Палаткой очень доволен. Вот такой январь, 10 января в Ростовской области. Вот сейчас идем вдоль такого оврага, вот там выше в нем родник. И вот здесь, когда воды много, прям такой ручей достаточно хороший течет. Сейчас воды, видимо, мало, но что-то должно быть обязательно. Вот он и родничок. Никто не чистит. А тут, скорее всего, никто чистой воды не набирает. Я даже не уверен, что это родник. Как будто вода-то и не течет. Ну, к сожалению, друзья, это не родник. Раньше здесь было течение воды, то есть она текла туда вниз, такой ручеек был. Эту ямку выкапывали специально, чтобы она хоть чуть-чуть задерживалась. Ее можно было набрать. А сейчас я не наблюдаю ни движения воды, ни ручейка. То есть вот эта ямка осталась, у нее просто снег, дождь стекает и все. К сожалению, друзья, это уже не родник. Может быть, это временный такой момент. Вот именно сейчас нет воды, такое бывает. Он бывает пересыхает, опять начинает течь.
Вот, но сейчас пить эту воду нельзя. На этом, друзья, завершаем наш репортаж. Такая короткая вылазка. Напишите в комментариях вообще, насколько уместно на этом канале выкладывать пешие походы, пешие прогулки, или оставить только велик. Такой эксперимент с короткой пешей вылазкой. Пишите в комментариях, что вы думаете. Всем пока.